На конкурс «Дети читают стихи». Кадаева Татьяна, 6 лет, город Елец. Стихотворение «Мой Елец». Автор Кадаева Татьяна. В любви признаться слову хочу я. Россия, маленькая частица, тебе, Елец мой, салютуя. Мой стих спешит сложиться. Стоя на страже южных рубежей, ты государство охранял границы. Защитой был от половецких рубежей, как ты, Елец, ешь единицы. А венец славы боевой, народ герой на поиграни. Хоть родилась не здесь, ты обняла одной, тебя люблю не меньше мамы.